Ты готов забиться на 100 баксов? Заедешь, по уверен. Смотри, это сотня. Сотня, видишь? Два, три! Друзья, всем привет! Вы на канале Крутящий Момент. Сегодня к нам на съемке приехала настоящая легенда из 80-х. Встречайте BMW E21. Я затрудняюсь ответить, сколько ей лет, но поверьте мне, она даст жару. Давайте посмотрим этого зверя. Машина как одноглазый пират. Состояние лакокрасного лак покрытия идеальное. Машина вылизанная, четкая и находится практически в полном оригинале. Сзади катки для зацепа. Крутая выхлопная система раздвоенная. Салон в полном оригинале. Все как с конвейера. Широкопостная лямбда, давление масла. Это я сомневаюсь. Видите, походу это смесь. Да. Хороша Е21, базара просто нет. Актической механики, датчики. Да, ребята, я вижу самоварный ресивер, блуов, вот сама турбина, все перемотанное, коллектора перемотаны, нулевичок, блок М50, угу. коленвал 2.8, головка 2.8, двигатель средней мощности, учитывая, что этот мотор не рассчитан на турбонадув изначально, то есть, соответственно ресурс его. Не очень большой, и поэтому э, я себе вижу мощность здесь порядка 450-500 сил. Не более как бы. там на съемке приехал старый японец это Toyota MR2 с правым рулем. Камри 3.5, которая RX, Avalon. От а сороковки? Вот вся, да, ну, сороковка, да, да, сороковки, да. Турбина 3584 rs как, пример, 35 гара, 35 гара, Да, примерно 35-й ГАР, примерно. 35-й гара, да, 35-84RS, это ее модель, эта турбина. Какие у тебя вообще ну, лучшие 100-200? 100-200, ну, на 1, я же говорю, на 1 на 3 было давление, мы когда ее настраивали, 1 на 3 давление было 35 градусов жиры, 45-50 было вкуска жиры. То есть она ехала где-то 7-15-7, ну, лучшая 7 где-то около 7. Лет. Боря, ты как BMW дрочер, скажи мне, кто будет быстрее, старушка Е21 или старушка МР2? Беха будет быстрее, потому что Беха это сила, тем более Лешина. Ты готов забиться на 100 баксов? Уверен, за Смотри, 100%. это сотня. Вот. Сотня, видишь? С американским а, президентом. Подожди. А что такое? Не годится. Годится, годится. Давай хорошо. вот на 100 баксов. Ну договорились. Я лежат у меня, есть. Да, хорошо. Я больше чем уверен, что МР-2 просто разнесет старушку Е-21. Да нет. Сейчас Беха навалит нормально. Давай вот на сотку забьем. Вот сотка. Хорошо, она у меня будет. До конца заезда, чтобы все было по-честному. Я уверен, что Беха сейчас ее съебет. История. мать с тобой. Объедешь? С ну, Я не знаю, сколько он будет дуть. Ехать будем ходарем с 60, но, ребята, держите кулачки, будет очень мощно. Раз, два, три. ве 21 вот так вот поднялся капот. Я увидел, просто застыл. Тачку Алексея просто на всех огнях, как будто только выехала с конвейера. Но к сожалению, когда у нее ребят, скажем так, не детские, но тачка Бори слегка моложе лет, наверное, так на 10, но к сожалению. Не да, правда, не покрашена, но тоже уже старая. Леша в этом сезоне слегка больше надул, потому что едет он очень крепко. Крепко, крепко едет. Как думаешь, на ком он ну, Килограмма довольно... полтора. Думаю, если не больше даже. Надо его вот спросить, сейчас спросим его. Но думаю, что он, наверное, 1,7-1,8. Ну, держался думаю, очень наверное, достойно. Есть. Да, да, молодец. 1,2. А, 1,2? Третья, четвертая. Первая, вторая где-то около единицы. Ты вторая, третья держишься, только ты щелкаешь четвертую, Боря как раз на бусте. Сразу получается, что отпадаешь. Не, ну понятно, можно сейчас заехать без пассажиров с Ну, можно. Да. но Ну, пик мощности хороший у тебя. Что, что? Так высадился себя пассажиром, хорошая. я поеду с пассажиром. Ты можешь без так пассажиров. выходи, а зачем? Будет же несправедливо. Я что еду Да не факт. Ну, давай попробуем. Если видишь, я выйду. Сложно соперникам раскрыть потенциал своего автомобиля. Дистанция короткая. Тачки вываливают быстро. 100-200. Сейчас попробуем разогнаться с более дальней дистанции. Посмотрим, какой будет эффект. В следующем заезде Леша поедет сам в машине, чтобы у него было больше преимущества, мы в машине будем вдвоем с Борей. Давайте на секунду отвлечемся от сегодняшнего видео. Я хочу посоветовать вам очень интересный ресурс, который называется Driver Top. Это украинское сообщество водителей, где вы сможете сделать аккаунт, зарегистрировать свои автомобили, постить и читать новости по эксплуатации, обслуживанию и ремонту. По сути, это аналог российского Drive Tour. На сайте есть отличная функция, с помощью которой вы сможете быстро и без всяких проблем перенести свой профиль с автомобилями, а также всеми борт-журналами с Drive на Driver Top буквально в пару кликов. Переходите по ссылке, регистрируйтесь, скачайте приложение, поддержите наш украинский ресурс. Ну а мы продолжаем. Поехали! Infiniti Q60 Red Sport. Тачка доработанная, в ней Stage 2. Единственный нюанс это то, что мы будем ехать на минимальной карте, на 450 сил. стероидах, порвала финик. Блять, я просто в вахе. Саня, что за подстава такая? Это волка в шкуре. Ты представляешь, как сейчас говно понесется по трубам вашем чате Infinity? Понесется, понесется. Леша, вот так вот. Еще раз? Давай еще раз, давай еще раз. Вот так вот, друзья, старушка, Беха, Едет очень быстро и уверенно. Это какой-то нереал. Такое ощущение, что я сплю, и мне это все приснилось. Слышь, Саня, ты можешь рассказать, что вообще в чате Infinity происходит? Вот они реально там обсирают тачки BMW? Ну, точно так же, как и в чате BMW обсирают Infinity, точно так же в чате Infinity <свят> обсирают тачки BMW. А ты как-то можешь повлиять на пацанов, чтобы создали какую-то толерантность? А Все-таки 21 ли век. Лично я с уважением отношусь к каждому сопернику. То есть достойно выиграть и достойно проиграть то BMW говно или нет, как ты думаешь? Однозначно нет. Ребят, запомните. Нет. BMW не говно. Поэтому не вздумайте так писать.